условий света свергнув бремя, как он отстал от суеты, с ним подружился я в то время, мне нравились его черты, мечтам невольная преданность, неподражательная странность и резкий охлажденный ум. Я был озлоблен, он угрюм, страстей игру мы знали оба, томила жизнь обоих нас, в обоих сердцах жар угас, обоих ожидала злоба, слепой фортуны и людей, на самом утре наших дней. Кто жил и мыслил, тот не может в душе не презирать людей, кто чувствовал, того тревожит призрак невозвратимых дней, тому же нет очарования, того змея воспоминания, того отчаяние грызет, все это часто придает большую прелесть разговору. Сперва Онегина язык меня смущал, но я привык к его язвительному спору и шутке желчью пополам, и злости мрачных эпиграмм. Как часто летнюю порою, когда прозрачно и светло, ночное небо над невою, и вот веселое стекло не отражает лик Дианы. Воспомня прежних лет романы, воспомня прежнюю любовь, чувствительный, беспечный вновь, дыханием ночи благосклонной безмолвно упивались мы. Так в лес зеленый из тюрьмы перенесем колодник сонный, так уносились мы мечтой к началу жизни молодой. С душою полной сожаления и опершися на гранит, стоял задумчиво Евгений, как описал себя Пиит. Все было тихо, лишь ночные перекликались часовые, да дрожек отдаленный стук с миллионной раздавался вдруг. Лишь лодка веслами махая плыла по дремлющей реке, и нас пленяли вдалеке рожок и песня удалая. Но слаще средь ночных забав напев торкватовых октав. Адриатические волны, о, Брента, нет, увижу вас, и вдохновение снова полный услышу ваш волшебный глаз. Он свят для внука Аполлона, по гордой лире Альбиона, он мне знаком, он мне родной. Ночей Италии золотой я негой наслажусь на воле, с венецианкою молодой, то говорливой, то немой, плывя в таинственной гондоле, с ней обретут уста мои язык Петрарки и любви. Придет и час моей свободы, пора, пора, взывая к ней, прошу над морем, жду погоды, мою ветрила кораблей, под визой бурь с волнами споря, по вольному распутью моря, когда ж начну я вольный бег, пора покинуть скучный брег мне неприязненной стихии, и средь полуденных зыбей под небом Африки моей вздыхать о сумрачной России, где я страдал, где я любил, где сердце я любил.